Ну, короче, всем привет! Мы, короче, в Пролетарске. Сейчас, короче, я буду... Точнее, я в Пролетарске, братаны, там, неважно. Я сейчас, короче, буду палить костер. Ладно, сейчас пойду за дровами. Вот, кстати, мой велик. Не очень такой, ну, пойдет, чтоб ездить. Вот, кстати, вот мое место. Да, вы скажете, ну, никудышнее там, без разницы. Но зато в нем палить офигенно. Короче, друзья, я ставлю на паузу. Через несколько минут мы с вами увидимся. Ну вот, друзья, вы видите, я наломал вот дров. Ну, недостаточно много, но пойдет для растопки. А сейчас мы будем распаливать. Да, я, кстати, я ж не представился. Короче, вот, смотрите, вот я. Всем видно, да? Ну что, приступим? Так, с чего бы нам начать? Ну, конечно, будем распаливать. Всем видно, я без бензина распаливаю. Обычная картонка. Видите, да, я нарвал? Этот кирпич можно убрать. Ну что, подпаливаем? Оно сгорается, друзья. Вот это моя кочерга. Сейчас оно разгорится, будет все норм. Как видите, костер удался на славу. Вот он начинает только разгораться.
Скинем бумажки. Бумажонки. Бумажка поможет разжечься лучше костру. Смотрите, элегантность просто зашкаливает. План офигенный. Правда хорошо, да, друзья мои? Полюбуйтесь красотой. Красотой всего. Красотой Пролетарска, красотой леса Пролетарска. Видите, какой он хороший. Видите? Я распаливаю мастерски. Так, короче, мне надо вот этот камешек подкинуть, подвинуть. Ну, вы, короче, поняли. Вот, друзья, как вы видите, я уже даже дровишек подкинул. Так, где наша кочерга? Ай, блядь. Друзья, я сейчас полезу на дерево. Пока поставлю на паузу. Ну что ж, друзья, я снова с вами. Ну что, друзья, как вы видите, я уже спустился. О, подул сильный ветер. Ну тут, короче, вот, местность. Надо все обделать. Место, конечно, зашибательное. И костер тоже ничего. Ладно, пока. Всем пока.